Дан старт финальному забегу среди женщин на дистанции 3000 метров. Это дистанция, которую мы ожидали очень много лет, а точнее 5 лет. Сегодня сойдутся Наталья Леонтьева и Сардана Трофимова. Вчера я брал интервью у Сарданы Трофимовой, и, возможно, это некорректный был вопрос, но все же для меня очень интересно было, если не секрет, какой тактикой ты будешь придерживаться. Я спросил, и она сказала, я не буду ни на кого смотреть, а буду бежать по тому графику, который мы вместе со своим тренером Татьяной Юрьевной Жирковой определили для того, чтобы бегать на выигрыш. И вот Сардана Трофимова лидирует. Минута 13. Первый круг минута 13, 400 метров. Сардана Трофимова ведет и за минуту 13 секунд. Быстрое время на дистанции 3000 метров. Как помним, в 2017 году в Верхнеуфлейске на спартакиаде Манчары Сардана Трофимова с первых метров захватила бремя лидерства и довела ее до победной кондиции и стала чемпионкой на дистанции 5000 метров и 3000 метров, стала двукратной тогда чемпионкой спартакиады Манчары. Но в этот раз она также повела бег, и для нее это единственное правильное решение, наверное, скорее всего, потому что рассчитывать на то, чтобы на финише выиграть, это тяжело будет, поэтому она с первого метра повела бег. Пока бег идет под диктовку Сарданы Трофимовой. На третьей позиции Белла Изабелла Борисова, Усалданский улус. И за ней представительница Мирнинского улуса Марина. Фамилию, к сожалению, подзабыл. Такое со мной всегда происходит. На самом нужном месте забываю фамилии спортсменов. Память последние годы хромает. Даже те имена, которые мне очень хорошо известны, когда комментируешь такие соревнования, очень часто, это не потеря памяти, надеюсь, но, к сожалению, такое со мной очень часто происходит. И вот Сардана Трофимова верна в своей тактике, и они, наверное, скорее всего вычислили для того, чтобы выиграть, бежать на какой-то результат определенный. И напоминаю, что рекорд республики на дистанции 3000 метров принадлежит именно Сардане Трофимовой. 9 минут 0,7 секунд 48 сотых. Это происходило именно на спартакиаде Манчары. Но меня могут подправить люди, но я, исходя из такого, что World Athletics фиксирует рекорды на стадионах и в помещении по отдельности. На самом деле у Натальи Леонтьевой в помещении рекорд на дистанции, свой личный рекорд, и к тому же рекорд Республики Саха-Якутия в помещении равен 8 минут 57 секунд. Это на 10 секунд быстрее, чем результат Сарданы Трофимовой, но опять же я повторю, что на стадионах и в помещении рекорды фиксируются по отдельности. Даже если в помещении ты бежишь быстрее, чем на улице, но рекордом считается то, что именно на стадионах бежали. Поэтому я примерно знаю, что меня будут исправлять люди, которые близко к легкой атлетике. Но
Я, исходя из того, что делается World Athletics, а мы вся легкая атлетика принадлежит к этой организации, хотя Всероссийская федерация легкой атлетики была исключена в октябре 2015 года, к сожалению. Поэтому Сардана Трофимова, к сожалению, для любителей спорта Республики Саха 2 раза подряд пропустила Олимпийские игры, которые проходили в 2016 году в Рио-де-Жанейро и 2021 год в Токио. Так, немножко гуляет ветер. Так. Изабелла Борисова, мастер спорта международного класса по бегу на 100 километров, чемпионка России 2021 года, бежит на 3-й позиции. О, Иван Горохов, главный судья игр. Тоже мастер спорта международного класса. Надежда Гоголева, серебряная призерка по суточному бегу, чемпионка, двукратная чемпионка по бегу на 100 километров. Спортсменкам остается 2 круга. И Сардана Трофимова и Наталья Леонтьева. Вот они бегут. Сардана Трофимова по выражению лица в бодром состоянии. Остается 800 кругов, метров. Видите, сейчас уже 700 метров остается. Пока Наталья Леонтьева не выходит в лидеры. А когда человек ведет бег, диктует свой темп, вот это будет борьба. Настоящая битва титанов. Дері доктор, беғат телефон күтін, смартфон күтін, қалбан барам көрін, бұқырғыттарға білген манықылақтыңға бек рухалыға. Изабелла Борисова, Үхісбеса, кәлбетін ерін күтік баран ер. Сардане Трофимова и Наталья Леонтьевой остается последний круг. Ну-ка поддержим, на последнем круге. Потому что последний круг отправляем. Стадион скандирует. Сардана Трофимова и Наталья Леонтьева. Две настоящие легенды якутской легкой атлетики. Если 10 лет назад сказали бы, что вот эти девочки Наталья Леонтьева начинает атаку. Никто бы, наверное, на повороте пока еще ничего. Сардана ускоряется. Сейчас пока еще ничего не ясно. И остается меньше 300 метров. Сардана ускоряется, но Наталья подхватила. Наталья Леонтьева. Сейчас же тоже. Интересно. Выходит вперед Наталья Леонтьева. Судья информатор дает информацию, что Наталья Леонтьева выходит вперед. Но все решится на последних 100 метров. Здесь стадион сейчас взволнован. Я в том числе. Естественно, Наталья Леонтьева есть преимущество, как выбегут на финишную прямую. Вот она. В этот раз Наталья Леонтьева, Сункарский Луз, выигрывает 8-е спортивные игры народов Республики Саха-Якутия и выигрывает на дистанции 3000 метров. Сардана Трофимова занимает 2-е место. Благодарят друг друга. Вот это спорт. Вот это спорт. Мы, как говорится, обоих любим. Независимо от результата. Две настоящие легенды якутской легкой атлетики. Сардана Трофимова, Наталья Леонтьева. Две настоящие легенды. Изабелла Борисова становится бронзовой призеркой 8-х спортивных игр. Изабелла Борисова на 3-й позиции.
на третьей позиции. Молодец. Опеканла бу күрәгә сенер гидә всех хет. Ган малады на гидә всех кынан хәп күрсен. Бу не караптан Очередная медаль в копилку сборной команды Усалданского Улуса. Изабелла Борисова, бронзовая медаль. Поздравляю. Марина, я фамилию забываю все время. Мельнинский Улус занимает 4-е место. И Борисова Изабелла Усалданова. Бедендейдер. Бронза медаль алды. Борисова Изабелла тоже Садяни очередная медаль. выросли, как говорится, воспитанницы одной школы якутской атлетики. Душа номер 5. Жили практически в одной комнате, подруги, соперницы. Но я думаю, что... Досын дыстайын бәліқтен қайын көкіттердігер. Сұнтар ұлы білін Гламын ұлыға Наталья Леонтьева. Финиширует у нас спортсменки. Saya Разахманова Ольга, Белюкина Людмила, Ляханастан. Завтра, кстати, в программе легкоатлетики 6:00 состоится марафонский забег на 42 километра. Погода? Yeah.